Друзья, перед нами самый мой любимый, наверное, бренд. Это компания Racal. Это испанский производитель самых современных и самых дизайнерских, наверное, печей каминов. Они выполнены в абсолютно уникальных стилях. Каждый камин — это просто целое произведение искусства, над которым работала, наверное, большая группа дизайнеров, поэтому здесь все максимально. Во-первых, круглый иллюминатор, это классное обзорное стекло. Топочная камера сделана из черного крашеного вермикулита. Регулировки просто работают тончайшим образом. Я сам лично на монтаже это проверил и убедился. Регулировки находятся справа снизу, как на подачу вторичного дожига и на подачу воздуха на горение. Более того, скажу, что у серии Racal регулировка подачи воздуха на горение работает так, что в какой-то момент, когда мы перекрываем подачу, он переходит в режим подового горения. Просто красивый инструмент.